Всем привет, на связи админ. Сегодня будем разбираться с тем, что разработчики приготовили игрокам в майском обновлении. Если прошлая обнова поразила всех большим количеством контента, то в этот раз фейспанчи тоже нормально постарались. Изменения коснулись баланса сил в игре и улучшения так называемого качества жизни. Скажу сразу, далеко не все, о чем я сегодня буду рассказывать, тебе понравится. Так что делаем глубокий вдох и погнали. Начнем мы с нового предмета СКС, он же самозарядный карабин Симонова. В сценарии у меня написано, чтобы вы не радовались, потому что это будет скин на берданку. Но вы не радуйтесь по другому поводу, в игру в майском обновлении карабин не попадет. Изначально СКС должен был появиться в одном паке вместе с хазматом кочевника еще в конце 2021 года. Но разработчики не успели подготовить карабин к тому времени и поэтому доделали его только сейчас. Причину переноса сроков релиза, конечно, не называют, но почему-то я уверен, что фейспанч решили прислушаться к игрокам, которые попросили не делать его скином на берданку, а добавить как отдельный предмет со своими уникальными характеристиками. Обозревать его сейчас не имеет особого смысла, максимум, что можно показать, это внешний вид, а остальное будет понятно после того, как разрабы определятся. На этом с новыми предметами, которых не будет добавлено в игру, все. А мы идем дальше и переходим к самому значимому событию в этом патче – изменению и фиксам, связанными со строительством, которые влияют на всю игру в целом. Тут разработчики, так сказать, оторвались по полной, серьезно подпортив жизнь кланам и любителям комбата. Теперь установка деревянных, каменных или ледяных заборов занимает 1,5 секунды, при этом игрок должен стоять неподвижно, а значит, что во время комбата большие стенки становятся бесполезными. Получается, что комбатерам остается только маленькие деревянные баррикады. Их, кстати, тоже изменили. Деревянная баррикада теперь стала в 2 раза шире. Конечно, до размера заборов она сильно не дотягивает, но это лучше, чем было раньше. Вернемся к заборам. Теперь установленную стенку или ворота можно снести в течение 10 минут после установки, но при условии билдинг-привилегии. Поднять в инвентарь их все так же нельзя, но за возможность оперативного демонтажа спасибо. Также фиксы коснулись и обычных стен. Теперь стену нельзя поворачивать, если на ней закреплена взрывчатка. Похоже, дев гранатами уходит в историю. Все же знают, что можно апнуть элемент постройки, когда на нем висит взрывчатка. Тоже пофиксили, теперь апгрейд будет невозможен. Еще разработчики пофиксили установку треугольных фундаментов со смещением. На основе этого были созданы такие бункеры, как офсет и пиксель. Последний, например, позволял игрокам лутать ящики через щелочку в полу. Еще разработчики расширяют функционал ванильного рейд-блока. Деревяшки, препятствующие установке новых элементов, также будут появляться при разрушении потолков и фундаментов. Следующий пункт – переработчики. И снова не просто так. Согласно статистике, почти вся переработка происходит в безопасной зоне. Но, как мы знаем, миссия разрабов – устроить игрокам как можно больше PvP. Поэтому было принято решение стимулировать игроков, изменив добычу на перерабах внутри сейф-зоны и за ее пределами. Теперь все переработчики внутри безопасной зоны выдают только 80% от заявленного количества. При этом цикл переработки будет длиться 8 секунд. Переработчики за пределами бустанули, тут у нас 5 секунд и 120% на выходе. Чтобы не запутаться, переработчики покрасили в разные цвета. Медленные перерабы теперь будут желтого цвета, так что не перепутаешь. А для руфкемперов даже написали цифры внутри. По безопасным зонам есть еще одно изменение, его ждали многие. Теперь рюкзак остается на теле игрока и не выпадает на землю, если игрок умер в безопасной зоне. Еще одна новинка, которая повлияет на стратегию развития некоторых игроков, это налог на изучение через дерево технологий в верстаках. Первый верстак оставили без изменений, а вот второму и третьему повезло меньше. Налог от потраченного на изучение скрапа составляет 10 и 20% соответственно. То есть раньше, чтобы изучить сишку, требовалось 2125 скрапа. Сейчас к этой цифре прибавляется налог, и общая стоимость составляет уже 2550. За размер налога теперь отвечают переменные, их значения могут быть кастомизированы, в том числе админами сервера. Ставка налога, кстати, будет отображаться в интерфейсах верстака, видимо, опять же для руфкемперов. А еще разработчики негодуют, что игроки стали мало уделять времени основному зданию космодрома. Для этого они запускают аттракцион невиданной щедрости. В основном здании космодрома будет увеличено количество ящиков. Теперь их будет в 1,5 раза больше. Эти ящики никак не зависят от остального лута на космодроме и респавнятся вместе со сбросом системы доступа внутрь здания, и только если поблизости нет игроков. Стоит отметить, что все эти изменения делаются не от балды. Чуть больше года назад разработчики внедрили в игру отслеживание статистики, данные из которой используются для настройки баланса в игре. Так что сильно не возмущайтесь, все это делается для игроков. Вы же сами любите, когда у вас горит.
Также благодаря статистике было выяснено, какие предметы и механики не особо востребованы игрокам. Исходя из этого, разработчики внесли следующие изменения. МЛРС будет иметь увеличенный кулдаун на перезарядку. Вместо 10 минут теперь придется ждать 20. Двухместной подводной лодки увеличили скорость стрельбы торпедами. Торпедам добавили точности, а на выходе из крафта теперь будет не 3, а 5 торпед. Самодельный пулемет, скоростные патроны и огненные ракеты стали доступнее в крафте, а последним, кстати, немного увеличили урон. Еще уменьшили стоимость металлического нагрудника с 25 до 18 МВК. Из крафта дронов убрали микросхемы, разработчики прям так и хотят, чтобы вы активнее ими пользовались. Также радиопередатчик, радиоприемник, дистанционный пульт и пейджер крафтятся за металл. МВК и микросхемы тоже не нужны. Но тут нужно смотреть не сколько с точки зрения крафта, а больше со стороны переработки. Как по мне, эти предметы стали еще более бесполезными. В продолжении переделки электрических компонентов дверной доводчик получил расширенный функционал. Теперь он устанавливается непосредственно на дверь и помимо входа питания имеет еще два входа управления – открыть и закрыть. Они отвечают за определенные действия при поступлении питания. Катушка Тесла и воспламенитель теперь отключаются, если их здоровье достигает 10 единиц, а если поднимать эти предметы киянкой, то урон не наносится. По оружию нас тоже ждут изменения. В очередной раз бафнули пешку и берданку, сделав стрельбу еще кучнее. СМГшки увеличили магазин до 30 патронов, а вот серьезно изменилась ЛРка. Ей подняли урон на расстоянии, увеличили скорость полета пули и немного уменьшили горизонтальную отдачу. Из прицелов поменяли голограф, рамку прицела сделали более тонкой. Как по мне, смотреть стало приятнее. Не остались в стороне и новинки апрельского обновления. Патрульный вертолет перед крушением теперь улетает в сторону ближайшей РТ. Сделали это опять же с целью баланса, добавив другим игрокам больше шансов на то, чтобы забрать вертолет. Брэдли снова получил подкрепление. Его экипаж был увеличен до 12 ботов, 6 стандартных в синих костюмах и 6 хэвиков во всей амуниции с миниганом и огнеметами. При этом они стали смелее и уже не боятся забегать в будку КПП, но заходить в здание и тем более залезать на крышу еще не умеют, поэтому на Космо останется еще много безопасных мест для уничтожения БМП. Интересный факт, если использовать сишки с дистанционным управлением, то боты не успевают заспавниться. Разработчики специально оставили эту возможность, посчитав, что игроки не будут упускать шанс получить экстра лут с дистанта боевой машины. Игроки, кстати, тоже разделяют это мнение. Я провел небольшой опрос у себя в телеграм-канале, согласно которому лишь 10% игроков готовы переплатить по серии, чтобы бахнуть танк без спавна NPC. Если ты еще не подписан на телеграм-канал, то обязательно подпишись, там ты узнаешь много нового и интересного, а самое главное одним из первых. Ссылочка на телегу, как обычно, в описании. Переходим к улучшению качества жизни. Разработчики добавили возможность класть предметы в бэкпэк, перетаскивая предмет на иконку рюкзака. При этом смена рюкзака на баллон или парашют осуществляется перекидыванием через правую кнопку мыши. Также в шкаф была добавлена возможность дистанционной авторизации, как в турелях. Вот за это прям респект. Не обошли стороной и внутриигровой интерфейс. Разработчики улучшили менюшку NPC, отвечающего за выдачу миссий. Выбирая миссию, игрок может сразу увидеть награду. К слову, NPC теперь отображаются на карте, пока игрок не выполнит последнюю доступную миссию. После этого маркер ученого пропадает. А вот сейчас будут радоваться кодеры и админы серверов. В библиотеку, отвечающую за работу с GUI, добавили контейнер прокрутки содержимого. Это значит, что теперь не придется организовывать многостраничное меню или сокращать текст, чтобы уместить в заданной области. Как же мне этого в свое время не хватало. Также разработчики решили раз и навсегда закрыть вопрос со взломом алгоритма рулетки. Его переделали и обещают игрокам чистой воды рандом. На этом оптимизация не закончилась, работы проделано много. В комментах, как всегда, куча непонятной и бесполезной информации, но есть и интересные записи. Например, все процедурные карты будут скачиваться файлом, вместо того, чтобы каждый раз проводить генерацию на клиенте. Генерация была актуальна в те времена, когда карта была не такая насыщенная, а интернет был медленный. Со временем все поменялось, и генерация на клиенте стала занимать больше времени и тратить на это много ресурсов. Теперь эту проблему решили, так что я думаю, вы заметите разницу в скорости подключения в лучшую сторону. Помимо этого, разработчики готовят для нас еще много интересного. В будущем нас ждут мотоциклы, велосипеды и новый грузовик, о которых я уже упоминал ранее. Также в этом месяце появились записи о работе над новыми животными. Скоро на острове появится кашалот и тигр. Еще нас ждет новый РТ и крейт в стиле Rust Legacy, а по дорогам будет перемещаться путешествующий торговец. Признаюсь, пока я собирал все записи из блога в единое целое, я был немножко в шоке от этих изменений. Но разобравшись во всем и переосмыслив, понимаю, что во всех этих изменениях нет ничего плохого, и они давно уже напрашивались в игру. Теперь ваша очередь осознать все, что разработчики подготовили в этом обновлении, и традиционно обсудить обнову в комментариях под видео. Если тебе понравился ролик, ставь лайк. А на этом я с вами прощаюсь, с вами был Русский Иван, до связи.